Добрый день. Ждем еще буквально пару секунд, пока желающие присоединятся. Рада всех видеть. Рада, что сегодня в воскресный день находите время для того, чтобы обучаться навыкам здоровья своих деток. Прям буквально пару секунд подождем, чтобы присоединились все желающие, и будем продолжать. Как у вас погода? Уже холодно? Про иммунитет, конечно, вопросов очень много поступало. В директ очень много было вопросов. У нас в этом году достаточно погода сразу вот такая осенняя. Поэтому очень актуальны все темы по иммунитету. Да, согласна. Так, ну что ж, друзья, давайте будем тогда начинать. И желающие, кто присоединится позже, они смогут пересмотреть прямой эфир в записи. Сегодня прямой эфир по ответам на ваши вопросы. Вопросы задавались в сторис, да, в соответствующей форме. Также можно было задать вопросы, которые под постом вчерашнем объявлении о прямом эфире. Сегодня я разберу эти вопросы таким образом, чтобы ответы были полезны не только тем, кто их задавал, но и широкому кругу мам, потому что вопросы многие, они сходные, какие-то моменты недопонимаются мамами, какие-то вопросы, они вообще очень часто повторяются и задаются одни и те же, то есть я постараюсь отвечать на них таким образом, чтобы логика какая-то прослеживалась, чтобы системность какая-то была и было понятно, в каком направлении нужно двигаться. Все вопросы я бы подразделила на несколько категорий. Первая категория – это пищевая аллергия и белки коровьего молока, в частности. Вторая категория – это кашель, и как понять, кашель из-за аллергии происходит, либо это кашель на фоне инфекции, и ребенок, аллергик не могут никак отдифференцировать, да, то есть какова причина кашля. Вот группа вопросов связана именно с этим моментом. Группа вопросов связана с иммунитетом, и есть еще вопросы про прививки. Вот, друзья, поскольку я, чтобы не отвлекаться, да, в компьютер, не отключаться, да, смотреть вопросы, они все у меня распечатаны на формате А4 листочки. Конечно, если кто-то задал вопрос прямо вот непосредственно перед эфиром, возможно, он у меня не попал вот в мою базу. Ничего страшного, слушайте внимательно ответы на другие вопросы, потому что вопросы зачастую они похожи и они дублируются. Ну что ж, а мы с вами давайте приступим. Первый вопрос. Здравствуйте, доктор. Если у ребенка реакция на казеин, обострение атопического дерматита, при длительной отмене 6 месяцев в год, можно ли таким образом избавиться от пищевой аллергии и сопутствующей аллергии на клещ? К сожалению, здесь возраст ребенка не указан. Смотрите, когда у ребенка есть пищевая аллергия, когда мы подтвердили и знаем точно, что вот, например, аллерген у нас казеин, на казеин у ребенка происходит обострение атопического дерматита. В этом случае, конечно же, мы должны исключать аллерген на длительный срок. Абсолютно правильные сроки здесь указаны от 6 месяцев до года. В этом случае мы даем возможность иммунной системе выработать толерантность, то есть нечувствительность к бывшему аллергену. Иногда это происходит через 6 месяцев, иногда требуется более длительный период. В большинстве случаев у детей с аллергией именно на белок коровьего молока, на казеин, казеин это у нас разновидность, да, белков коровьего молока. Вот в большинстве случаев толерантность к этим белкам, она при таком подходе действительно вырабатывается. То есть ребенок потом в последующем может нормально переносить молочные продукты. Но сразу здесь такой подвопрос. Сопутствующая аллергия на клещ. То есть домашний быт, клещи домашней пыли и молочный белок, они никак не связаны между собой. Это совершенно разные аллергены. Между ними нет каких-то там перекрестных реакций и так далее. Поэтому пищевая аллергия у нас сама по себе в данной ситуации. Аллергия на клещ, если она уже сформировалась, то есть, вероятно, ребеночек уже у нас постарше, то есть это не младенец, да,
Вот, аллергией на клещ нужно заниматься отдельно. То есть это, во-первых, очень-очень грамотное выстраивание гипоаллергенного быта в квартире, и подробнейшим образом я освещаю вопрос, как избавиться от клещей домашней пыли в квартире, как наладить гипоаллергенный быт в спальне, какие меры нужно предпринять для максимального эффекта, да, двухчасовой мастер-класс на эту тему. Аллергеном нет практики, он есть, то есть 2 часа видеоформат, я там полностью вот все нюансы досконально разбираю. Почему это важно? Потому что, как и в случае с пищевым аллергеном, если уже есть аллергия на дыхательный какой-то аллерген, мы должны аллерген устранять. Вот, поэтому здесь подход таков, что начинать мы должны именно со своего дома, с квартиры, а конкретно со спальни ребенка, и двигаться в том направлении, чтобы потом вот этот вот быт, среду, да, без аллергена мы будем уже расширять на более такое широкое пространство. Об этом еще раз подчеркну, вообще максимально детально в мастер-классе «Аллергеном нет», уже все это есть. Следующий вопрос. Я хочу, наверное, знаете, как буду их отмечать, пожалуй, сгруппирую. То есть раз мы начали уже на БКМ, да, вот вопросы, давайте тогда я и продолжу. Сначала разберем вопросы на эту тему. Так, можно ли ребенку с аллергией на белок коровьего молока кисломолочные продукты? Опять же, здесь как бы нюансы есть определенные. Если у ребенка на белок коровьего молока подтверждена аллергия, маленькие детки, груднички, в большинстве случаев кисломолочные продукты им тоже нельзя. Иногда бывает у детей постарше такой вариант, что есть аллергия только на сывороточный белок и нет аллергии на казеин. В таком случае эти детки хорошо переносят казеиновые продукты, в частности там творожок и так далее. Но чем младше ребенок, тем вот эти перекрестные реакции, они более выражены, и тем чаще рекомендация такова, что ребенок не должен получать вообще никаких молочных продуктов и никаких продуктов, которые могут содержать белок коровьего молока в своем составе на длительный срок, как я говорила, да, в предыдущем ответе, для того, чтобы в будущем у ребенка все-таки был шанс выработать толерантность. Так, идем с вами дальше. Давайте по поводу кашля поговорим. Очень много таких вопросов. Здравствуйте. Сыну 3 года. Аллергия протекает в виде кашля. Подскажите, пожалуйста, как отличить кашель при аллергии от кашля при вирусах или простуде? И еще подскажите, пожалуйста, говорят, надо пить зодок месяц, а потом делать перерыв на полгода, но у нас так не получается. Примерно каждый месяц, дней по 7 приходится принимать. Как быть в этом случае? Вот, малышу 3 года. Смотрите, аллергия протекает в виде кашля. Нужно очень хорошо разобраться здесь с аллергией в данном конкретном случае. Выявлены ли у вас аллергены конкретные? Потому что возраст ребенка 3 годика очень такой возраст пограничный, и зачастую, если у ребенка действительно был сначала в младенчестве атопический дерматит там, или пищевая аллергия, да, то в 3 года можно говорить о том, что кашель имеет аллергическую природу. Если ребенок ранее был здоров, и вдруг в 3 годика у него появилась аллергия, здесь нужно очень внимательно, очень хорошо посмотреть, разобраться. Очень часто там причиной кашля могут быть аденоиды. Аденоиды далеко не всегда это прямая связь с аллергией. Вот. Если все-таки ребенок действительно аллергик, нужно очень хорошо, опять же, следить за барьерами слизистых оболочек, дыхательных путей. И, конечно же, если у ребенка уже есть аллергия, то есть вот представьте, постоянно идет аллергическое воспаление в слизистой носа, да, в слизистой дыхательной оболочке дыхательных путей. Из-за того, что аллергены контактируют со слизистой, даже если мы подавляем этот процесс, снимаем симптомы с помощью приема того же зодока, да, реакция подспудно там, она все равно теплится, она все равно идет. Поэтому слизистая, она нездорова вот в том понятии, как это должно быть. Соответственно, когда приходит дополнительный вирус, то есть ребенок плюс еще может подцепить вирус там, в детском садике, на площадке, на игровой и так далее,
Когда приходит вирус, а у нас слизистая оболочка дыхательных путей, она уже не идеальна, да, то есть она уже у нас имеет определенные проблемы, она имеет такое вот подпороговое воспаление, она недостаточно хорошо очищается. И, конечно, в этом плане дети с аллергией, они всегда в группе риска находятся. У них начинается вирусная инфекция, и практически постоянно это все спускается до бронхитов, до кашля затяжного. Вот. Как тут определить? Конечно, там провоцирующим фактором был вирус изначально, это понятное дело. И самые такие частые признаки вирусной инфекции – это температура. То есть запомните, что аллергическая реакция, аллергический кашель, вот, если это не тяжелейшая какая-то анафилактическая реакция, да, то есть во всех остальных случаях у нас кашель аллергический протекает без температуры. То есть если у ребенка есть температура, если у него красное горло, конечно, это вирус, он явился причиной, но при этом аллергический компонент, он тоже может присутствовать. Здесь в этой ситуации очень важно разобраться с аллергенами. Как только вы будете четко знать, что у ребенка есть конкретные аллергены, на которые он реагирует, нужно налаживать грамотный гипоаллергенный быт. Нужно максимально устранять контакт с аллергеном, как минимум в спальне, где спит ребенок. Если мы с вами посмотрим время, которое ребенок, да, находится вот у нас в течение дня в разных местах, максимум этого времени это будет спальня малыша. Поэтому, что бы нам ни говорили, что ребенок все равно проконтактирует с аллергенами там на улице, еще где-то, вот спальня, она должна быть просто идеальна у ребенка с аллергией. Начинать нужно с этого, как я уже говорила, подробнейшим образом. У меня это 2 часа, я там рассказываю мастер-класс аллергенам нет практика. Кто еще не знает, по ссылке в шапке профиля можете посмотреть, либо в директ мне напишите. Потому что это просто вот у кого дыхательная аллергия, это must have, да, то, что мы должны это привести в спальню ребенка. И потом уже от спальни мы наводим такой же вот гипоаллергенный быт во всей квартире. И потом многие моменты можно переносить даже и на детский сад, и лайфхаки там определенные, когда на улицу ребенок выходит, если аллергены на улице, в гостях и так далее. То есть вы просто должны знать и начать это просто внедрять на ежедневной основе в свою жизнь. Тогда у ребенка снизится контакт с аллергенами, будет меньше вот этого аллергического воспаления, соответственно, когда придет вирус, будет более здоровая, более крепкая слизистая оболочка, более крепкий барьер. И это даст шанс ребенку, чтобы не уходила вирусная инфекция в эти постоянные кашли. Если же у вас непонятно конкретно на что аллергия, еще раз подчеркну, здесь нужно разобраться, то есть нужно понять, действительно ли у ребенка вообще есть дыхательная аллергия, и если есть, то на что. По поводу зодока, там нет каких-то таких ограничений. То есть, если доктор ваш считает, что вам нужен зодок, то вы вправе принимать его столько, сколько нужно. То есть, если у вас обострилась аллергия, вы принимаете препарат. То есть, у нас тут нет такого, что мы не даем препарат и оставляем ребенка мучиться симптомами. Да? То есть, вот этот момент мы должны с вами понимать. Вот, очень похожий вопрос следующий. Как часто и как долго можно пить антигистаминные? Педиатр прописал кетотифен при пищевой аллергии. Прочитала, что он при конъюнктивите и рините. Так подходит он при пищевой аллергии или нет? Спасибо. При пищевой аллергии подходит выявление пищевого аллергена и длительное исключение аллергена из рациона. Вот. Как это делается? То есть в зависимости от возраста ребенка, то есть возраст ребенка здесь не указан. Если ребенок маленький, если это грудничок, например, да, у нас вариант только один, диагностическая диета, там определенные существуют этапы, которые вы проходите и на практике видите, определяете аллергенный продукт. Вот, как раз у меня вот в консультациях самые частые обращения, это, конечно же, по пищевой аллергии, когда мы с мамой вот так 1 на 1 в течение часа. Кто был на моих консультациях, знают, мы очень долго, подробно, детально это все прорабатываем. В конечном итоге мама проверяет, есть пищевая аллергия у ребенка или нет, потому что, подчеркну, атопический дерматит не всегда завязан на пищевую аллергию. И после того, как мы четко знаем, что у ребенка есть аллергия на пищу, мы исключаем аллерген. От 6 месяцев, иногда дольше. Нам приходится его исключать, и мы даем возможность иммунной системе
выработать толерантность. То есть вот у нас была проложена тропинка, аллергенная тропинка. Каждый раз, когда аллерген попадал в организм, каждый раз у нас шла вот эта иммунная реакция по этой дорожке, она протоптанная. Когда мы прекращаем давать ребенку пищевой аллерген, у нас иммунитет забывает. Вот эта тропиночка, она начинает как бы зарастать, она порастает травой, это если вот мы так образно представляем. И вот у нас, например, полгода, год прошел, у нас аллерген бывший, когда попадает в организм, организм уже не реагирует на него, тропинка заросла. Вот, но если мы будем постоянно нарушать эту диету, да, то есть если мы знаем, что аллергии есть, и мы подспудно где-то все-таки ребенок будет получать аллерген, то вот эта вот дорожка, она так и будет постоянно у нас поддерживаться, не зарастет, и мы просто отсрочим это время, когда у ребенка будет выработана толерантность. Так, по поводу кетотифена, то есть он не лечит пищевую аллергию, то есть поняли, да, пищевая аллергия, она лечится прежде всего диетой, и только острые какие-то симптомы и проявления мы купируем с помощью медикаментов. Вот этот важный момент, который нужно понимать. Так, дальше следующий вопрос. Аллергии на плесень у ребенка. 2-й год пьем Сингуляр, Зиртек, Назанекс. Все вместе сейчас. В этом году хуже перенесли аллергию. Нужно ли сдать кожные пробы? Сдавали кровь 2 года назад. Какое лечение еще добавить или заменить это? Можно ли Сингуляр чередовать с кетотифеном по 3 месяца, например, если асид против плесени? Ну, здесь, я так понимаю, у ребенка есть аллергический ринит. Вот, препараты, которые вы пьете, назначены, они все входят в стандарты оказания помощи детям с аллергическим ринитом. Это хорошие препараты. Если вы хуже перенесли аллергию, то есть немножко непонятно, плесень такой аллерген, который практически круглогодично у нас присутствует, то есть у вас все-таки получается какая-то сезонность есть. Нужно, если и обследоваться на аллергии в вашей ситуации, просто чтобы уточнить, не появились ли новые аллергены, потому что, возможно, была аллергия на плесень, а появилась, например, еще на домашнюю пыль. То есть такое бывает, когда аллерген не устраняется из контакта, да, то есть ребенок, он постоянно контактирует с аллергеном, начинают подтягиваться другие аллергенные факторы. То есть была аллергия на плесень, выработалась, например, еще на кошку, или там на клещей домашней пыли, или на пыльцу. Она вот так вот идет, нарастает, как снежный ком. Такое бывает, когда нет хорошей изоляции, да, ребенка от контакта с этим аллергеном. К сожалению, асид на плесень нету. То есть были такие раньше препараты чешские. В зависимости, опять же, от того, в каком регионе, да, в какой стране вы живете, потому что у меня иногда присутствуют люди и не только из России. Чешские препараты были для подъязычной в том числе, да, вот этой вот аллерген-специфической иммунотерапии. Сейчас они по большей части недоступны. Вот. Возможно, что-то выйдет в ближайшее время, но пока вот порадовать вас не могу. Вам нужно, во-первых, первое, что нужно сделать – все-таки я бы, пожалуй, прошла обследование, потому что вы проходили его 2 года назад, уточнила спектр аллергенов. Возможно, у ребенка есть что-то еще, что мешает ему нормально жить, да, если есть возможность провести действительно асид, потому что на домашнюю пыль существует асид, на пыльцевые аллергены существует, да, то есть мы должны вот этот момент проработать. И для того, чтобы опять ребенок у нас находился в среде максимально свободной от этого аллергена, вам нужно очень качественно наладить условия. То есть, когда на практике я сталкиваюсь с тем, что спрашиваю своих пациентов, все мне говорят, да, мы соблюдаем гипоаллергенные условия, мы все сделали. Когда начинаешь выяснять эти моменты, то есть, допустим, в квартире, да, у малыша и так влажность высокая, больше 50%, а у них, например, еще увлажнитель стоит. То есть мама, наоборот, приобрела увлажнитель, считает, что увлажненный воздух лучше, но забывает о том, что как раз влажная, повышенная влажность, особенно если это больше 50%, да, это отличная среда для размножения той же плесени и клещей домашней пыли, да, главных аллергенов в жилище. То есть раз ошибка.
там ошибка, неправильная обработка, допустим, от плесени, неправильная обработка от клещей домашней пыли, а многие вообще эти обработки не проводят. То есть вот эти все моменты, нюансы, они крайне важны, и не обращается на них должного внимания. Почему? Потому что, во-первых, у врача нет времени на приеме. Вот как я собиралась, да, то есть когда проводила этот вебинар, у нас 2 с лишним часа ушло, да, на детальный разбор вот этих всех каждых препаратов, как проверить, нужен вам там воздухоочиститель или вам нужен увлажнитель. Если воздухоочиститель, то какой именно, как именно с плесенью бороться, как именно с клещами домашней пыли бороться правильно, грамотно, какая последовательность, какие препараты предпочесть, да, для обработки. Вот это все, просто я говорю, невозможно повторять это по 2 часа каждый раз. Уже материалы все есть. Они уже все изложены, то есть, ну, пользуйтесь, да, то есть все это в видеоматериале уже записано. Так, следующий вопрос у нас касается прививок. Аллергия на прививку от кори, краснухи и паротита. После вакцинации, вместе укола, красная шишка, затем ребенок покрылся сыпью. Выпив супрастин, легче не стало. Немного погодя, пошел отек на глаз. Сделали укол. Супрастин плюс дексаметазон. Все прошло после этого. Что делать? Ребенок, по сути, не аллергик. Аллергии на белки куриные, перепелиные у него нет. В 6 лет положена ревакцинация. Можно ли ее делать? Может быть, есть импортные вакцины. И можно ли в таком случае делать вакцину Varilrix? Наш педиатр подозревает аллергию на гентамицин в паротитно-коревой вакцине, но по результатам анализа в одной лаборатории аллергии на него нет. А в Varilrix есть неомицин. Если лучше от Так, это уже следующий вопрос. То есть вопрос про... Здесь у нас вопрос про прививку. Смотрите, дело в том, что, значит, прививка, да, корь, краснуха, паротит. Если вы делали прививочку отечественную, значит, это должно быть у вас 2 укола. То есть 1 укол это у нас краснуха и 1 укол корь, паротит. То есть так желательно бы, конечно, ну, вспомнить, какая именно шишечка покраснела, то есть откуда началась реакция. Дело в том, что далеко, ну вот эти моменты, то есть если возникла такая реакция аллергическая на вакцину, это не из-за того, что у вас аллергия там на какой-то, на белок куриного яйца, да, на гентамицин вы тем более проверяли. Иногда в инструкции даже к вакцине написано, может быть реакция аллергического плана даже у ребенка, если не было раньше никаких реакций аллергических в принципе. Вот, делать или не делать вакцину в следующий раз. Смотрите, там есть четкие противопоказания. То есть, когда не делается вакцина, какая реакция считается сильной. Потому что там прописано, да, что вакцинация, ревакцинация не проводится у детей с сильной реакцией на предыдущие дозы вакцины. И что у нас считается? Здесь нужно понимать, да, что такое сильная реакция для того, чтобы мы четко это знали. С одной стороны, чтобы мы не сделали там прививку, да, если ее нельзя делать, и с другой стороны, чтобы мы тоже, ну, не оставили ребенка без защиты. Вот в случае, значит, с этими вакцинами сильная реакция считается шишка, уплотнение, да, гиперемия, ну вот в частности, как вы называете, это шишечка, да, но это на самом деле уплотнение в диаметре больше 8 сантиметров. То есть вам, когда описывали эту реакцию на вакцину, посмотрите, то есть какая конкретно была шишечка. Больше 8 сантиметров или меньше 8. То есть сильная считается 8 сантиметров и больше, это сильная местная реакция. Сильная общая реакция – это подъем температуры тела 40 градусов и анафилаксия. То есть вам нужно посмотреть, была ли у вас анафилаксическая реакция или нет. Судя по описанию, скорее всего, у вас ее не было. Но еще раз подчеркну, я не врач, я не видел вашего ребенка. Это вы должны посмотреть в своей карте, или если это тот же самый педиатр, который у вас был, то есть вам нужно прояснить, это была сильная реакция, это была анафилактическая реакция или нет. Вот, в случае, если это была не сильная реакция, в принципе, ревакцинацию делать можно. Действительно, лучше здесь будет предпочесть взять тогда импортную вакцину. Корь, краснуха, паротит, она называется Priorix. Вот.
То есть здесь последовательность шагов у вас такая. Еще раз с педиатром обсудить этот момент. Все-таки на какая была выраженность реакции, на какую именно все-таки вакцину, да, на краснушную или корь-паротит дивакцина, потому что там две разные делаются. Можете подумать о том, чтобы сделать приорикс, то есть импортную вакцину, а не отечественную, и можете что еще сделать? Можете, даже я бы сказала, желательно, то есть после прививки, чтобы вы находились в медучреждении хотя бы в течение 30-40 минут. Потому что если какие-то серьезные действительно реакции на вакцину бывают, они, как правило, возникают сразу же. То есть это вот первые 30-40 минут, когда действительно нужна помощь медицинская. Вот, то есть тактика здесь такая, но не зная ребенка, то есть я вам здесь не могу дать полностью заключение, здесь с доктором, с вашим, еще об этом поговорите. Можно ли делать варил-рикс? Даже если ребенок дал, например, какую-то реакцию на одну вакцину, он не дает на другие. То есть даже если вы посмотрите, другие-то прививки вы переносили хорошо, аллергии у вас нет там на куриные яйца, на перепелиные. То есть здесь не всегда завязано вот на эти белки яиц, да, как это думается, потому что там, по сути, в самой вакцине это следы только, это единичные молекулы этого белка, там, допустим, куриного яйца. Если у вас ребенок обычные яйца ест, конечно, это не может быть реакция на белок яйца. То же самое антибиотик. Антибиотик, истинная реакция на антибиотик, она возможна, если вы раньше получали уже этот антибиотик. То есть, если раньше, например, вы получали гентамицин, тогда у вас вероятность того, что могла выработаться аллергическая реакция на него. Если вы никогда гентамицин в жизни не получали, первая реакция, первый контакт, он аллергическую реакцию истинную никогда не дает. Там нужно время на выработку аллергии. Тем более это какие-то следовые там, концентрации, опять же, единичные молекулы. Поэтому тут возможно вообще, то есть не аллергии, то есть вот в чистом виде вот на эти компоненты, тем более ребенок не аллергик. Это реакции типа Б. Вот почитайте, у меня есть хороший очень пост в моей ленте, да, лекарственные. Непереносимость, лекарственной аллергии, есть реакции типа А, которые прописаны в инструкциях, которые часто там встречаются и так далее. Есть реакции типа Б, когда индивидуально ребенок что-то не перенес. Особенность организма. Вот, то есть вот такая здесь у нас с вами последовательность действий. Так, здравствуйте. Теперь сейчас вопрос будет по анализам. Знаете что, давайте-ка я еще вопрос тоже вот здесь вот был. Планируете ли вы в ближайшее время провести мастер-класс на тему вакцинации? Друзья, я очень часто предлагала на тему вакцинации мастер-класс, но у меня почему-то запросы, то есть вот у меня периодически бывают вот такие вот заявочки маленькие, но я не вижу большой такой обратной связи. То есть, например, когда я даже приглашала на какие-то бесплатные консультации по вакцинации, не так и много людей откликнулись, то есть не так много было желающих. Поэтому для меня не совсем вот этот момент понятен, потому что мастер-класс, конечно, я бы с удовольствием для вас провела. Темы важные, также дать структурно, например, вот это понимание, да, по вакцинам, чтобы вы все знали, все, что нужно мамам знать, да, какие действительно реальные показания, противопоказания, то есть когда вы точно должны сказать, у нас вот есть противопоказания, поэтому мы не делаем эту прививку, потому что есть еще ложные противопоказания, да, когда ребенок необоснованно остается непривитым, потом, не дай бог, столкнулся с инфекцией. По самим производителям, да, по прививкам импортным, зарубежным, да, то есть там вопросов-то на самом деле очень много, но честно скажу, вот сколько раз я не предлагала своей аудитории, да, то есть у меня почему-то нет большого отклика на эту тему, хотя, например, если посты какие-то по вакцинации, там обычно куча комментариев, куча каких-то эмоций и так далее. Вот. Если у меня будет заявочка хотя бы человек 10, конечно, я проведу этот мастер-класс. Пишите мне в директ, хотим мастер-класс. Вот, если мастер-класс по вакцинации, хотя бы если человек 10 у меня будет заявка, да, которые желают, то тогда я сяду и пропишу и сделаю для вас этот структурированный мастер-класс. Так, здравствуйте. Сдали анализ на иммуноглобулин Е, результат 53 при норме 0,29 у ребенка до года. Вот, и что-то у меня там дальше не вижу вопроса самого, но, видимо, здесь вопрос, то есть что делать теперь с этим иммуноглобулином.
Сам по себе иммуноглобулин Е не говорит о том, что ребенок аллергик. То есть существуют дети, у которых, несмотря на то, что они здоровы, у них повышен иммуноглобулин Е. Существуют дети с тяжелой аллергией, у которых иммуноглобулин Е, наоборот, в норме. Поэтому иммуноглобулин Е не показатель тяжести. У меня хорошее есть, кстати, видео на моем канале YouTube на эту тему. Называется «О чем говорит повышенный иммуноглобулин Е». Название канала Надежда Ильинцева. Либо можете также по ссылке в шапке профиля пройти. Там есть прямая вот ссылочка на канал YouTube. Очень много там видео, в том числе эфиры многие я выкладываю. Можете посмотреть. Кстати говоря, там же есть и видео «Кашель из-за аллергии. Как распознать». Еще там про кашель есть некоторые видео, то есть различные причины кашля, да, какие могут быть. То есть можете посмотреть, использовать еще вот этот материал. Так, кошке 12 лет, а ребенку 5 лет, то есть живет с ней с рождения. Может ли возникнуть аллергия только сейчас? Также в доме появилась вторая кошка год назад. Может ли возникнуть аллергия только на нее? Вообще вот с кошками, кстати, очень интересный такой момент. Бывает действительно такое, что у ребенка есть реакция на одну кошку, нет реакции на другую кошку. Такое действительно бывает. По сути, вам нужно проверить ребенку 5 лет, то есть вы можете сдать анализ, либо проверить с помощью КСП. Ну и в любом случае, если вы видите визуально, да, что при контакте с кошкой у ребенка начинается зуд, там, он начинает тереть нос, он начинает тереть глазки, у него, например, насморк начинается, зуд, кашель. Если вы визуально видите вот эту реакцию на кошку, кошку надо однозначно убирать. Кошка считается одним из самых аллергенных животных вообще, которые возможны. Аллергены кошек, они очень летучие, они просаживаются у нас в диваны, там смешиваются с естественной пылью дома и так далее. И если у ребенка действительно реально есть аллергия на кошку, если мы ее не убираем, к сожалению, это провоцирует утяжеление аллергии в дальнейшем. Поэтому я рекомендую здесь отнестись очень-очень к этому процессу ответственно. Так, ну и последний, нет, не последний, еще пару вопросов. Вот иммунитет, часто болеющие дети при ОРВИ. В большинстве случаев дает осложнение. Так, почему вообще бывает осложнение при ОРВИ? Ну, тут вот такой вопрос. Если ребенок с аллергией, как я говорила выше, у него страдают естественные барьеры. То есть, если у него, например, аллергия дыхательная, контакт с аллергеном приводит к тому, что постоянно идет аллергическое воспаление подспудное, даже если мы не видим. У него страдает нормальный отток слизи, да, естественный. У него может быть отечность там в области слуховых труб, то есть склонность к отитам из-за этого возникает. Затрудняется нормальный отток из носовых пазух. Представьте, на это время, на эту слизистую приходит еще вирус, который там усугубляет многократно эту ситуацию. И, конечно, такой ребенок, он будет склонен к осложнениям. Если, например, у ребенка пищевая аллергия, да, ребенок, если где-то получает какие-то аллергены, у него также слизистая оболочка кишечника раздражена аллергическим процессом. Соответственно, любой вирус, который поражает еще кишечник, да, таких вирусов достаточно много, пожалуйста, у нас проблемы по кишечнику, ребенок тоже не может справиться. Или наоборот, у него, то есть даже в нормальном состоянии, он постоянно, у него то кандидоз, то дисбактериоз, то запор, то наоборот понос. То есть вот эта проблема, это незрелый прошу прощения, это недостаточно хороший барьер слизистый, да, вот. Дальше, следующий момент, кожа, да, если, допустим, у ребенка проявляется аллергия на коже, постоянно аллергическое воспаление происходит кожное, за счет этого микробы, да, которые естественным образом находятся на коже, они получают возможность проникнуть глубже, чем они должны проникать. И вот у нас уже, пожалуйста, опять же на коже присоединилась вторичная инфекция или какие-то вирусы присоединились, контагиозный моллюск и так далее. То есть если ребенок аллергик,
Просто здесь непонятно по вопросу, аллергик он или нет. Мы должны максимум внимания уделить именно созданию крепкого кожного барьера и устранить аллергены. Вот эти вот два важных пункта, два основных. Как крепкие кожные слизистые барьеры дыхательных путей, желудочно-кишечного тракта. Это в мастер-классе «Аллергия и иммунитет». Не поленитесь, послушайте, посмотрите. Стоимость этого мастер-класса там символическая, грубо говоря, но вы будете владеть информацией, как это делать правильно. Потому что мы не должны с вами верхушку айсберга, понимаете, убирать. Мы должны всегда с вами делать изнутри. Вот, если у ребенка нет аллергии, тогда нужно разбираться, почему у него уходит все в осложнение. То есть, либо у него изначально генетически какие-то факторы иммунитета снижены, да, либо, возможно, у ребенка банально, да, не налажен там правильный режим дня, бодрствования, прогулки на свежем воздухе, закаливание, физические нагрузки. То есть вот эти факторы, банально там питание страдает. Вот, возможно, ребенок не вакцинирован там, от пневмокока того же, да, гемофильной палочки, осложнения, поэтому дает постоянно. Какие там еще моменты могут быть? Может быть, местно какие-то, да, то есть здесь нужно, конечно, в каждой ситуации, когда ребенок болеет часто ОРВИ, и когда это все уходит в осложнение, тем более, если постоянно приходится при этом пить антибиотики, в каждой ситуации нужно индивидуально разбираться, что там является причиной. И, конечно же, просто там выпить какую-то таблетку – это не решение проблемы. Я думаю, что все это прекрасно понимают, потому что иммуномодуляторы, то есть у меня тоже, я работаю, поскольку иммунологом, да, то есть у меня часто приходят ко мне мамы и просят какие-то препараты. Мы с вами должны понимать, да, что у нас вот как бы иммунная система, она все время балансирует. То есть у нас есть, вот, например, если одна чаша весов перевешивает, у ребенка аллергия возникает. Если другая чаша весов перевешивает, у ребенка слабый иммунитет, да, там что-то еще у нас где-то дисбаланс, у нас аутоиммунные реакции происходят. И никогда не бывает, если мы усиливаем какой-то одну часть, да, у нас провисает другая, понимаете? То есть вот эти моменты, они очень важные. То есть сейчас у меня смс-ка просто здесь вибрирует, телефон у нас падает. Поэтому нужно разбираться в причинах раз, и врач, конечно, может использовать там какие-то иммуномодуляторы и так далее, но хочу, чтобы вы хорошо поняли, что когда мы просто используем бесконтрольные иммуномодуляторы, сами особенно, да, без показаний, у нас может что происходить? То есть мы, допустим, усиливаем, да, вот какую-то вот чашу, то есть иммунитета, у нас провисает, понимаете, другая часть. То есть, например, противовирусную защиту усиливаем, провисает антибактериальная и так далее. То есть нужно здесь очень грамотно к этому моменту подходить, не увлекаться. В большинстве случаев, в подавляющем большинстве случаев, дети, они отвечают на другие меры, на те, которые нужно вводить на ежедневной основе, то есть в их режим дня. Вот про аллергиков сказала, да, там рацион питания менять и так далее. То есть вот это все индивидуально, к сожалению, здесь в этом эфире не скажу. Так, про лимфузлы вот еще тоже вопрос, мне кажется, я его не читала, давайте сейчас тоже прочту. Лимфузлы шейные у дочки увеличены, подвижны, безболезненны, внешне не видны, ощущаются при пальпации. Примерно 2,5 года назад появились эти шишечки после ОРВИ. В то время я еще давала типа иммуномодулятор БАД, сибирское здоровье. Педиатр отругал, конечно, сказала, детям не надо их давать. Немного уменьшились с того времени. Сейчас вот болеют ОРВИ, они чуть стали больше. У онколога были, сказали, все нормально. Наблюдаем, 1,5 года переболели ангиной, после чего часто болеет. Сейчас нам 4,5 года. Хотела в сад водить, на 3-й день пришла с температурой. И вот уже 3 недели сидим дома. Как быть? Говорят ли увеличенные лимфоузлы о низком иммунитете? Извините за сумбур, спасибо. Лимфоузлы, то есть которые у нас на шее, да, вот подчелюстные и так далее, они относятся к органам иммунитета, и они
в первую очередь, да, фильтрует вот у нас то, что у нас приходит из носоглотки, да, то, что попало из дыхательных путей, оно попадает у нас в лимфоузлы. Лимфоузлы начинают это все обрабатывать, чтобы дальше иммунитету предоставить информацию, что там у нас за микробы и вообще что происходит. Есть детки, которые просто склонны вот к увеличению лимфоузлов. Даже раньше это называлось там лимфатико-гипластический диатез, такое длинное название. Ну, в общем и целом, это просто ребенок, у которого иммунитет, вот он работает таким образом, очень сильно старается, и это старание выливается в том, что лимфоузлы увеличены. Вот, сами по себе увеличенные лимфоузлы, тем более вот эти вот цифры, которые вы здесь показываете, они ни о чем плохом не говорят. То есть существует масса детей, которые здоровы, нормальную группу здоровья имеют, и при этом у них можно пропальпировать лимфоузлы. Они выполняют свою функцию, они борются с инфекцией. Вот, здесь, я думаю, нужно отталкиваться, опять же, да, о чем я говорила раньше. Нужно разбираться в причинах все-таки, то есть почему ребенок здесь часто болеющий. То есть нужно посмотреть изначально, какой у него там фон, то есть там была ангина, допустим, да, то есть что сейчас с горлом и так далее. То есть здесь нужно отталкиваться больше от клиники, чем от лимфоузлов. То есть мы не должны плясать здесь от лимфоузлов в этой ситуации, мы должны плясать от клинических проявлений, от симптомов и выстраивать уже индивидуальную такую программу, да, по оздоравливанию и укреплению иммунитета у ребенка. Вот. Тоже непонятно, аллергик ребенок или нет. Ну, скорее, возможно, не аллергик, потому что здесь об этом ничего не сказано. Так, и тут несколько вопросов у меня еще про пробиотики. Вот. Пробиотики, как лечение аллергии с помощью пробиотиков. Какое ваше мнение об этом? Смотрите, официально, то есть это не то, что мое мнение, да, это так официально прописано в согласительных документах, в том числе международных. Пробиотики не лечат аллергии, то есть с помощью пробиотиков вылечить аллергию невозможно. То есть это нужно очень хорошо понимать. В то же время пробиотики могут улучшить состояние, да, барьерной функции желудочно-кишечного тракта, особенно если у ребенка есть вторичные проблемы с кишечником. То есть поступает аллерген, на этом фоне есть аллергическое воспаление у ребенка в кишечнике, там из-за этого начинает всякая условная патогенная флора разрастаться. То есть, понимаете, это все уже у нас идет как следствие, да, не как причина. И вот на этом фоне, конечно, чтобы помочь ребенку, потому что мы же не можем ребенка оставить без помощи со всеми этими симптомами беспокоящими, пробиотики, конечно, могут быть использованы. Вот. Просто не нужно возлагать на них чрезмерно больших надежд. Не нужно думать, что вы с помощью пробиотиков вылечите ребенка от аллергии полностью. Поэтому, если аллергия у ребенка есть, первое, мы должны понять, какой именно аллерген у нас является причиной. Второе, мы должны наладить у ребенка такой быт, такое питание, в котором отсутствует аллерген на длительный срок. Насколько нам хорошо удастся это сделать, настолько быстрее мы справимся с проблемой и дадим возможность ребенку выработать толерантность. Если у ребенка есть уже дыхательная аллергия, если ребенок старше 5-летнего возраста, обязательно нужно рассматривать вопрос аллерген-специфической иммунотерапии. До 5 лет, к сожалению, она не проводится. Вот. И проводится она только на дыхательные аллергены, то есть те, которые ребенок вдыхает через нос. И также здесь где-то был вопрос, что-то не вижу, тоже про пробиотики, то есть сколько времени можно получать пробиотики, если, видимо, что ребенок хорошо реагируют на них. В принципе, пробиотики, препараты относятся к БАДам большинство. И если по назначению врача доктор рекомендует вам их длительно применять, вы можете их применять. Если они согласно инструкции подходят для вашего возраста, пожалуйста, просто не нужно считать, что пробиотик вылечит от аллергии ребенка. Это не так, то есть это даже не чистое мое мнение, это полученные данные на многотысячных исследованиях, не только в России, да, это данные там США, данные Европы, вот, но тем не менее они и не запрещены.
Поэтому здесь ответ вот такой. Ну что ж, друзья, я была рада видеть вас на прямом эфире. Я рада, что многие мне говорили спасибо. Обязательно, да, учтите рекомендации. Я думаю, что для многих интересно, даже для тех, чьи вопросы не прозвучали, но системность вот эта в подходе, она будет полезна другим мамам, у которых схожие, похожие ситуации. Всем хорошего воскресного дня. Будьте здоровы!